На ремонте кухонный комбайн Кен. Вот, значит, в режиме, ну скажем так, мясорубки появился посторонний звук. Вот, значит, я крышку снял. То, что нужно разобрать, разобрал. Значит, есть тут один нюанс. Нюансик. Вот, мы можем наблюдать здесь, значит, крышка редуктора раскручена почему-то. Вот они, саморезы. Вот он. Раскручено. Здесь раскручено. Здесь, в общем-то. Здесь. Значит, если его включить, крышка прыгает. Вот. Может быть, даже редуктор и целый. А, я ремень снял. Ремешок я снял. Ну, мы его поставим. Вот она. Все равно надо редуктор разбирать, смотреть, когда поднимается вверх крышка, восстанавливается. Итак, разобрал я вот в таком состоянии зубья. Ну, на камеру, наверное, видно будет плохо. Значит, что на планетарке, что на коничке зализаны зубья, крышка прыгала. И вот ту сторону, которую крутилась, крутились шестерни мясорубки. Я почистил металл, тут между зубами был. И вот он, на камеру плохо видно, наверное. Они зализаны вот с этой стороны. Прямые, а здесь уже... Вот, значит. Будет ли работать? Ну, вопрос довольно-таки... Если нагрузку давать небольшую, думаю, будет. А если приличную дать, то мне кажется, что редуктор тем самым просто доломаешь и все. Если, допустим, опять-таки штатные болтики, вот они, это уже ненадежно будет. Здесь должно быть затянуто навсегда. Тут, скорее всего, нужно будет сквозные отверстия, болты. Сама контрящаяся гайки еще законтрагаять. Вверх гайками тут места нереальное количество. Вот, поэтому... Ну, поднимает, ну, понятно, что... Ну, зацепление есть, конечно, но мне кажется, что приличную нагрузку дашь и все. И мясорубка станет. Не знаю, я так думаю. Вот. Ну, идеальное решение, конечно же, замена этих шестеренок. Но вопрос сложный. Это уже не пластик, металл. Вот такая история. Надо мозгами пораскинуть. Итак, идем дальше. Допустим, шестереночка. Это, да? Вот она люфтит на валу. Так и должно быть, да? Ну куда это? Здесь. Да и здесь то же самое. Это ж непорядок. Да. Ну, в общем, даже если и делать, тут тоже люфтит она. Поэтому и гремит редуктор. Все болтается. За ремонт тут, если делать, то нужно менять все шестеренки. Тут получается внутри шестеренки
Втулка медно-графитовая. Вот она. Вот она. Получается, она разбита. Ну-то поработает, конечно, но тарахтеть он будет. Итак, ну что тут скажешь? Планетарка с коничкой. Значит, из-за того, что крышка раскрутилась, зубья теперь изношены довольно-таки сильно. Будет ли работать, не знаю. Думаю, при хорошей нагрузке мясорубка работать не будет. Зубья выломает, оближет, да и все. Вот. Значит, по отдельности шестеренок нет. Даже если найти эти две, ну, предположим, нашли, а эти? Тут люфт нереальный. Ну, они-то работают, понятно, но втулки разбиты. Допустим, если менять полностью редуктор, редуктора в сборе есть, но они стоят очень дорого. Вот такая история с этим комбайном. Выжимать все соки с него, что остались, и все. Покупать новый, наверное, так. Вот такая история. Даже если эти поменять, что толку здесь. Для того, чтобы сделать на 100%, надо менять редуктор в сборе. Все.